Ты принес головы и короны поверженных царей, пытаясь нас запугать? Обидел мою царицу? Рабством и смертью угрожаешь моему народу? Нет, это Спарта! Мы наступаем смело, 300 отважных солдат. Мы крестим каждого, доверяя нести флаг. Наносим снова край зажиточной империи, чтоб не опускался меч, дабы быть первыми. Из 300 выживет всего один солдат. Один. Дисциплина войска отличает нас от стад. И именами павших мы назовем отряды. Не отступать назад. Никакой пощады! За справедливость Спарты, за честь моей орды, за празднование пира после большой войны. Чтоб спокойней были сны, чтоб ты мог всегда проснуться и как в первый раз к земле своей коснуться. Мой дом вдали, мой город меня вспомнит. Мой ненасытный рак вблизи, он меня запомнит. Я докажу, что честь важнее, я докажу, что я смелее. Я докажу, что я умру за женщин и детей. Не первый, но последний бой, но нам не страшно. И наш отважный бой будет точно не напрасным. Остался жить ровно час, смотрю в глаза врагу. Спартанцем я родился, спартанцем и умру. Чем занимаешься? Я пастух, царь. А твое, аркадиец, твое ремесло? Я скульптор, царь. А ты? Я пашу землю. Спартанцы, каково ваше ремесло? Мы наступаем смело, 300 отважных солдат. Мы крестим каждого, доверяя нести флаг. Наносим снова край зажиточной империи, чтоб не опускался меч, дабы быть первыми. Из 300 выживет всего один солдат. Один. Дисциплина войска отличает нас от стад. И именами павших мы назовем отряды. Не отступать назад. Никакой пощады! Поднять щиты, держаться в обороне смело. Да здравствует король, да здравствует королева. Путь наш един, одна и наша вера в Бога. Будем стоять до победного итога. Враг до порога не дойдет, враг будет изгнан. И наш отряд навеки будет лучшим признан. Поднимем флаг, поднимем раненых в бою, чтобы защитить нашу страну, нашу семью. Воют волки, они чувствуют победу. Враг, ты повержен, имей это в виду. Мой щит, моя защита, мой отряд непобедим. Мы свою победу просто так не отдадим. Мы наступаем смело, 300 отважных солдат. Мы крестим каждого, доверяя нести флаг. Наносим снова край зажиточной империи, чтоб не опускался меч, дабы быть первыми. Из 300 выживет всего один солдат. Один. Дисциплина войска отличает нас от стад. И именами павших мы назовем отряды. Не отступать назад. Никакой пощады! Мы наступаем смело, 300 отважных солдат. Мы крестим каждого, доверяя нести флаг. Наносим снова край зажиточной империи, чтоб не опускался меч, дабы быть первыми. Из 300 выживет всего один солдат. Один. Дисциплина войска отличает нас от стад. И именами павших мы назовем отряды. Не отступать назад. Никакой пощады!